Огонь! Ой, я точно знаю, что буду этим делать. По этой плите. Давай. Гренки буду делать. Видно? Нет, не видно. Серьезно, вообще. А мы подсветим. Мы друг дружку подсветим. Ну-ка, ну-ка. Где? Вон они. О! Не, ну ребят, ну что так слабо-то? О! Ух ты! Офигеть, правда, ударная волна такая. Мощь. Раскаты, да? Ага. Чем-то на поцелуй похоже, красный особенно был. А? Ты о чем думаешь? Хорошо. Ну, что такой звук-то? Ура! Видите, разница. Не, правда. Даже красное сердечко такое. Сейчас желтый на поцелуй похож. Ура! Юху!
Салют я очень сильно люблю.